Вот у нас квартира на этапе предварительного ремонта, то есть закладываются провода вот электрические, вот таким образом. Выводы под кондиционер, делается под освещение. Далее закладывается слаботочка. Делается в стене получается короба вот тут вот в этом месте будет стоять телевизор, и снизу будет стоять э, тюнер для спутникового телевидения. И для того, чтобы не было видно никаких проводов, вот сделается такая вот так, такого рода закладка под э, провода HDMI и там другие э, провода, которые будут соединять устройство видеоустройство с телевизором. То есть вот сделан запуск слаботочного кабеля вот этим вот образом на каждый телевизор по два интернет кабеля и один коаксиальный кабель. Вот сейчас у нас штробится в бетоне в бетоне штробится для короба. для короба вот вот такого 4 на 4 в бетоне штробится штраба, чтобы заложить стену, где нет э, без шумки утепления, вот такой вот кабель канал. Все. Всем спасибо, всем пока, Аркадия Хилс, Одесса до свидания.